Всем привет, и сегодня мы изготовим вот такую вот косметичку. Вот. Для этого нам понадобится кусочек картона, скотч малярский, как правильно, малярский, ножницы, э, бумага для скраббукинга, або э, вот такие вот распечаточки на зошит. Або на косметичку трошки помолилась. Линейка и карандаш. Фарби гуашеви. Листок бумаги в клетку. Разные наклеечки. Або распечатка. Черная бумага. Клей карандаш. И горячий клей. Украшения нам понадобятся Разные вот такие вот Всякие бусинки Украшения, даже конфетки И даже гудзики И даже вот такие вот большие Сейчас я вам покажу Стразики Ну что, начнем работу Распочинаем нашу работу Берем листок Клеточку Я приблизила Чтобы было красиво Відміряємо ему вот здесь примерно вы можете брать по клітинках. по клітинках все лучше, Я возьму ручку, чтобы вам было лучше видно, то я заслоняюсь. Дальше мы берем э, э, здесь примерно от края здесь 5 пять клеточек или сколько там. Вот, дальше мы чертим раз, две, ставим черточку. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Ставим крапочку. Вниз мы отступаем. Раз, два, три. Раз, два, три. Шесть клеточек. Итак. У нас выходят вот такие вот крапочки. Теперь мы их соединяем с помощью линейки. Вот мы зеленал. Теперь мы его разделяем на раз, два, три, раз, два, три, на три части. Берем линейку и также соединяем. Вырезаем нашу заготовку. И я вырезала. Теперь мы это переносим на наш картон. Наш картон в две части. Я включила свет, чтобы вы лучше видели его. Мы его вязали на две части. Теперь мы эти части вырезаем. Вот я уже вырезала. Теперь мы маем нарисовать вот такую вот линию, там где разделяется. Вот, я уже вот сделала, как у нас с другой стороны вот такой вот рисунок или что у вас такое. Мы будем приклеить один к одному рисунке. Вот так. Приклеиваем. Вот что у нас вышло. Идем, пока оно высохнет, и ставим под, обложим под пресс. Або на батарею. Когда оно уже высохло, мы обводим его на принте. Або на каком-нибудь другом э, картоне, или на чем вы там Те, що ми намалювали, ми вирізаємо. Те, що ми вирізали, ми приклеїмо на ось цю от штучку. Приклеюємо. На задній план е, косметички можна приклеїти любу розпечатку або вирізалку, або ви можете взяти наклеїчок. От я виберу, я вирішила взяти от, от Франкенштейн, Не знаю точно. Свет 1600 День рождения Дракулара, наверное, День рождения Дракулара. И приклеиваем. Когда мы его уже приклеили, наша косметичка готова. Ну вот, всем пока. До новых встреч. Пишите в комментариях, что мне еще сделать из кукольных вещичек или что-то другое, або сделать обзоры или стоп-моушены. Всем пока, ставьте пальцы вверх и подписывайтесь на мой канал. Пока!